Переехать в Турцию просто. Покупка виллы с оформлением гражданства. Вы выбираете виллу у моря, а все остальное делает наш адвокат. Он полностью сопровождает процесс от проверки документов до оформления турецкого паспорта. Все официально, безопасно и под ключ. Гражданство можно оформить для всей семьи, а недвижимость остается вашим активом и источником стабильности. Виллы на Анталийском побережье – это комфорт, море и инвестиции в будущее. С нашим адвокатом процесс проходит легко и без лишней бюрократии. Вы просто выбираете дом, а мы оформляем вашу новую жизнь в Турции.